И в дальнейшем и пристегните именем Своим и верою своею, что не будете колоть никого умышленно, а стреем меча своего, не будете наносить ударов по незащищенным местам тела противника своего. И ежели у какого бойца свалится шлем или выпадет оружие, то вы не будете нападать на него, пока тот не будет готов к бою и пока я не позволю вам этого. В противном случае, вы будете лишены доблестного звания рыцарь и с позором изгнаны с турнира. В этом вы клянетесь честью своей и верой во Всевышнего Господа Бога нашего. Итак, вы клянетесь? Смиремся! Да будет так, и да свершится воля Божья. Дамы и господа, сейчас. сейчас я представлю вам бойцов, которые будут сражаться за звание лучший фехтовальщик всего месяца. Итак, первый. Первым я при... приглашаю на ресталище Льва. Он является зачинщиком турнира и властелин Бручанских земель. Против него выступает Александр, сын Кузнеца, Зеленый и Итак, еще раз попрошу всех зрителей держаться немного на расстоянии, ибо я не могу участвовать за проистекание данного поединка. А бойцам хочу напомнить о данной вами клятве. Сходите, господа. И Boi! Итак, победу в этом турнире одержал Лев. Я хочу сказать, что на сегодня будут проведены три поединка, в которых каждый из претендентов на звание лучшего сразится между собой. Победитель этого поединка сразится с чемпионом марта месяца. Итак, следующим. На я приглашаю Ивана, мастера на все руки. Он предан владеет кожанами и мастерски владеет мечом. Против него выступает лев. Итак, господа, Пашион против Пашиона, щит против Батлера. Помните о данной вами клятве. Бой! Пожалуйста, все-все. Благодарю. Итак, готовы? Бой! Бой! Один удар. Можете поаплодировать. Два, поднимайтесь напомнить вам, господа зрители, пока отдыхают наши бойцы, что вы сами могли лицезреть, в каком виде проводится турнир, поединок. А удары настоящие. Бутафории здесь нет, поверьте. Доказательством этого может быть вид внешний доспехов наших бойцов, Клемы, террасы, щиты. Ну а мы будем продолжать бой и сейчас на я приглашаю Александра, сына Кузнеца, против которого выступает Иван, владелец Кожевин. Кожевин. Итак, вы готовы? Сходите. Так. Бой! Ой! Тут, блядь, не ехать, Там же Поднимайтесь. так сегодняшний турнир. Две победы сегодняшнего турнира. И зачет для следующего поединка за звание чемпиона всего месяца. Две победы одержал Лев. марта месяца просим представить его это гость из Польши, с Януш победитель предыдущего месяца чемпион турнира. Его отваги нет границ. Итак. Последний бой. Господа рыцари, помните о данной вами клятве за звание чемпиона. Бой! там, походу, не то, что и видно в этих дырочках. Робой! Робой! Юля, жалко, правда? Звание чемпиона апреля месяца 2015 года от Рождества Крестова удерживает в своих сильных руках сбышных Януш. Победитель традиции рыцарской, победитель турнира, какого бы то ни было, имеет право избрать даму сердца. Огромнейшая благодарность вам за то, что вы осветили нас присутствием столь многого количества прекрасных дам. Я прошу вас... избрать...

Дама сердца избрана. <клышленного> Я прошу, дай с усадить даму сердца на трон. <клышленного> Снимите свой шлем.

стаканчики бегом, бегом, рот, раздавайте, помогайте мне. Давайте дальше, разбирайте, разбирайте. Иди сюда, бегом, бегом, бегом. Стаканчики, бегом сюда, стаканчики в кучку. дайте для главных, для главных дайте он стаканчики. Нам же нормально. Зараз все будем. Нет, одни пальцы. Все. Опа, давай.

Пару слів на камеру. На кулінці стань. Треба, треба, але руку забери. Олег! Зізнання в коханні з місця зброї не мати. Тут треба відрігати. Я просто так, бо там стіна просто. Так, то ми все рівно тільки близько беремо. Ну так, ставити в комп'ютері і ставити хайдер. Так, тут саме краще, тут саме краще. Дивіться, то не... Ну стіна, мур, воно не несе ніякого навантаження. А ну, покажи. Покажи, покажи руку. Руку покажи так.